Открываю, болит вот так вот, аж сюда, к носу отдает. Жесть какая-то. Что мы вообще расклеились. Ну, как-то так. Будь здорова. Спасибо. В общем, ребята, не болейте. Так как мы. Правда. Желаем всем хорошего дня. Пишите свои комментарии. Если кто-нибудь знает, как там народные средства от чиха, от глаза, то пишите. Всем пока. До новых встреч. Всем пока. Будем лечиться. До новых встреч. Боже, я смотрю на Дашу, мне начинает еще самой глаза слезиться. Капец просто. Просто капец. Не болейте, не чихайте.